Просто кайф. Это вам видео с высоты птичьего полета. Небольшой обзорчик Кемер. Сейчас мы развернемся и я вам покажу, сколько здесь отелей, насколько здесь красиво и шикарно. Смотрите, насколько сильно, нормально. Чистейшее и красивое. Я думаю, метров 100-150. Сейчас полетим обратно. Sorun yok, aşık olur mu ki günün birinde? Yorum yok, hayatı yudum yudum içeceğim bak gör. Doya doya nasıl da keyfini süreceğim bak gör. Kaderime bir kahraman sunar gibi yaşayacak kalbim.
один. Невесомости, блин. Охренеть. А внизу вода. И акулы плавают с черепахами. Все, эти уплыли сейчас, блядь, лишь бы канат бы не отвалился бы. Фу. Ну так вот, нифига себе. Как классно. Вниз, блядь, страшно смотреть. Ёбаный в рот. Хотя уже не страшно. Я уже ничего не боюсь. После Турции уже ничего не боюсь. Охренеть. Красиво такая. О, Израиль вижу. Закрыть глаза и ни о чем не думать. Ощущаю себя каким-то орлом, летящим над горами. Уже страшно. Хочется уже на кораблик вернуться. Все. Возвращают меня на кораблик. Хочу на кораблик. Рука уже затекла. Ты как-то неправильно взялся. Ладно, лучше рука пускай смыкается. Пора уже меня опускать. Все уже, наверное, 15 минут прошло. Харе. Все, давайте домой. Ребята, домой. Хватит уже. Я трезвею, блядь. А чем трезвее, тем страшнее.